Здравствуйте, это программа «Актуальный разговор». Меня зовут Альбина Полищук. Мы сегодня выпуск назвали «Хватит храпеть». Про храпунов будем говорить. Говорим на эту тему сегодня мы с нашей гостьей Скадрьей Валеевой, врачом-неврологом, сомнологом городской клинической больницы номер 7 Казани, членом Международного общества головной боли и членом Российского общества сомнологов. Катерина Гусмановна, здрасте. Здравствуйте. Спасибо большое, что вы сегодня к нам пришли. После бессонной ночи мы знаем, поэтому особенно ценим ваш сегодняшний визит. Тема у нас на самом деле серьезная. Вот мы сидим, улыбаемся. Тема очень даже серьезная, потому что вот по нашим данным, статистику, которую я нашла, говорит о том, что каждый пятый человек в мире старше 30 лет храпит. Другой вопрос, как собиралась эта статистика? Это, получается, те люди, которые обращались за медицинской помощью, что ли? Да. Каждый пятый? Да, это те, кто обращался. Сколько невыявленных? А это еще больше, наверняка. Мы понимаем, да, масштаб этой проблемы. Храпят обычно мужчины полные, да, так? Да, так и есть. Портрет храпуна – это мужчина 40-60 лет, полного телосложения, гиперстенического телосложения, с красным лицом, с осиплым голосом, с ожирением, да, и, конечно же, с которого есть повышенное артериальное давление. К тому же у данных категорий пациентов беспокоит это утренние головные боли, которые купируются сами по себе. Это повышение артериального давления, именно утреннее повышение артериального давления, и давление поднимается именно диастолическое, нижнее давление. То есть если человек проснулся с давлением 160 на 100, например, то есть через минут 30-40 у него давление постепенно снизится. Почему? Потому что он принимает вертикальное положение, раздыхивается, мозг получает кислород, органы ткани тоже получают кислород, соответственно, давление нормализуется. Также эти пациенты страдают ночной потливостью, именно называется синдром мокрой подушки, потеет верхняя половина туловища, шея, затылок. У них учащенное мочеиспускание, то есть где-то по 2-3 раза за ночь они встают и опорожняют мочевой пузырь полным мочевым пузырем, ходят в туалет. И чаще всего такие пациенты бывают у урологов. Кто бы мог подумать, что причина в храпе, да? Естественно, сразу топает к урологу. Куда еще идти с такой проблемой? Также их беспокоит ночная аритмия, сухость во рту, рефлюкс ночной, да, изжога. Это снижение импотенция, снижение либидо и избыточный вес, с которым они не могут избавиться. Все, что вы сейчас перечисляете, все можно перепутать с чем угодно, да? Проблемы с желудком, желудочно-кишечным трактом, да с чем угодно, но получается, что эти пациенты сначала очень долго ходят не по тем врачам. Да, именно так собирают толстые папки обследований ненужных, да, соответственно, потом только в конце приходит к сомнологу, и там уже мы имеем самую страшную картину, то, что имеем. Вот как-то принято считать, что храпящий он всем мешает спать, всем мучаются, намучились за ночь из-за него. А он встал утром, как огурец, бодренький, здоровенький, ничего не знает, не помнит. И говоришь ему всю ночь храпел, он еще и тебе не верит. Правда, да? Вообще храпящие люди, они сами как-то страдают от этого или нет? Конечно, смотрите, вот если у нас храп не осложненный, да, то есть то человек, конечно, он будет себя чувствовать огурцом, как вы говорите, да, в течение дня. А если все-таки храп, он сопровождается апноэ, а мы уже сказали, что каждый пятый, это у него апноэ сна, да, выявляется. Апноэ это что? Давайте объясним, кто не знает. Апноэ это? Давайте объясним. Значит, синдром обструктивного апноэ сна – это постоянный храп, это спадение верхних дыхательных путей на уровне глотки, это прекращение легочной вентиляции на сохраняющееся дыхательное усилие, это снижение уровня кислорода в крови, это фрагментация сна и избыточная дневная сонливость. Вот что такое апноэ сна. Давайте, рассказали, теперь давайте покажем и прокомментируем, как это выглядит натурально. Вот, может быть, многие узнают знакомую для себя картину. Итак, Вроде как нормально дышал. Вот мы уже сейчас слышим, да? Слышим, что сейчас я вам отклонение. объясню. То есть, Расскажите, что происходит? Когда человек бодрствует, здоровый человек бодрствует, да, то мышцы его глотки, мягкого неба и гортани, они находятся в тонусе. Просвет верхних дыхательных путей свободный, широкий, и воздух проходит свободно. Вот, что сейчас происходит? Сейчас происходит, значит, у некоторых людей
тонус снижается, просвет дыхательных путей суживается, да, и происходит спадение дыхательных путей, ну, то есть удушье, просто-напросто говоря. И человек дышать не может в этот момент. Снижается сатурация кислорода, насыщение крови кислородом. В органах и тканях возникает гипоксия, то есть все органы и ткани страдают, подают сигнал в мозг, что нам плохо, нам нужен кислород. Мозг просыпается, та часть мозга, которая отвечает за дыхание, за тонус мышц, и выбрасываются гормоны стресса, адреналин, норадреналин, повышается давление, учащается пульс, и человек схрапывает еще громче, чем до этого, и раздыхивается. И что еще хочу сказать, вот в этот момент как раз-таки возможно развитие инсульта, инфаркта, а сердце старается компенсировать, да, он начинает медленнее двигаться. И вы представляете, если вот он так несколько раз за ночь, а иногда бывает до 500 раз за ночь остановки дыхания, да, то есть, что хочу сказать, что возможно, что можно уснуть, остановится дыхание, и вообще можно не проснуться просто-напросто. Я нашла статистику, что 6-8% смертей происходит вот от апноэ именно во сне. Правда, да? Похоже на правду? Вот ваши Это наблюдения что-то какие? низкая такая статистика. Да. Да, Реально еще выше? конечно, выше. Откуда вы, хорошо, тогда другой вопрос. Откуда вы знаете, вы говорите, до 500 раз за ночь может остановиться? Какие Потому приборы это что фиксируют? мы Кто это считает? используем в диагностике, мы используем очень хорошие сейчас приборы появились, Давайте удобные покажем. в использовании. Что это Это такое? вот компьютерный сомнограф, да, это прибор для диагностики апноэ сна, храпа, который состоит всего лишь из 2 датчиков и актиграфа. Вот этот актиграф помещается на запястье спящего пациента. Ага, запястье, так. Да, вот так он помещается, Допустим. нет, вот так. А, наоборот, как Да, часы. Как часы Как часы, одевается, мгм. да, он фиксирует истинное время сна, структуру сна, да. На указательный палец мы одеваем вот этот биосенсор. Интересно. Вот сюда вот на пальчик одевается биосенсор, Мгм. который фиксирует нам пульс и сатурацию кислорода. А вот этот датчик нам нужен для того, чтобы определить храп именно, да, и позицию тела человека во время сна, когда человек храпит. Ну, можно предположить, что когда он лежит на спине, наверное, да? Чаще же на спине всего на храпят. спине, да, чаще всего на спине храпят, да. Соответственно, прибор можно использовать как дома, также и стационарно. Очень просто, программируется за 10 минут. Пациент спит с ним дома в течение всей ночи. Зачем? Приносит медицинскому персоналу уже для расшифровки. И вот вы считаете, сколько раз за ночь у него была Но, остановка да, дыхания? я вижу, там выдается отчет, по которому я уже сама высчитываю, да, и, соответственно, если есть необходимость, то и вижу всю запись сна, то есть предоставляется мне. То есть как ночью провел пациент, в течение ночи, что он делал. Если человек, он например, просыпался. одинокий, одно дело, не знаю, там, показания жены, а вот она говорит, он храпит, сильно храпит, у него бывают остановки, я его толкаю в бок. Это объективная, да, есть Да. картина? А если человек одинокий, например, или молодой, полный, и он об этом не знает, что такие остановки происходят, это, наверное, как раз самый классный способ, да, Конечно. убедиться, понять, что с тобой что-то не в порядке, ну или наоборот, все в порядке. Но в основном бывает не в порядке, Ну, потому что всё-таки симптомы все-таки начинают проявляться. Смотрите, очень чаще всего пациенты обращаются именно с избыточной дневной сонливостью, мучительной сонливостью, да. То есть они не Это могут... результат бессонной ночи? Это он толком, получается, не спал, у него не было длинной фазы? Нет, он как раз-таки спал. Во время сна, вы представляете, вот к мозгу постоянно кто-то стучится и говорит: дыши, дыши, иначе мы сейчас умрем. Да? То есть он все время находится в поверхностной фазе сна. Он не может уйти в глубокую фазу сна. А в глубокой фазе сна вырабатывается соматотропный гормон, который нужен для метаболизма жировой ткани, да? Почему у нас они не могут похудеть? То есть эти пациенты, они все время не едят, я говорю, я не ем, я там столько диет соблюдаю, почему-то не могу похудеть. А почему? Потому что он не спит толком, понимаете? Он толком не спит. Соматотропный гормон отвечает в молодом возрасте За за рост, а во рост, взрослом за возрасте метаболизм. за расщепление. Да, Вот. за А у обмен веществ, мужчин за еще, похудение. вырабатывается тестостерон, отвечающий, ночью? конечно, Тоже ночью. тоже отвечающий за его мужскую силу и здоровье. И эти пациенты очень, кстати, быстро стареют. Вот, к тому же. А еще хочу сказать о том, что раз они избыточной дневной сонливостью страдают, то есть они могут, соответственно, заснуть внезапно где-нибудь. А это очень опасно за рулем. За рулем. Да, каждые 20% аварий у нас ДТП, это в связи с тем, что человек засыпает. Это практически каждая 5-я авария. То, что нас задуматься об этом. Вот когда вы нас так уже здорово напугали, уже про диагностику мы рассказали, давайте скажем, какие существуют методы
лечение этого? Про операции я слышала. Давайте, прежде чем про страшные рассказывать про операции, например, вот какие-то советы есть такие, народные методы, я не Да. знаю, просто советы. Например, чтобы избавиться от храпа, надо спать на высокой подушке. Правда, нет? Ну, прям смотрите, режим это, Блиц. Давайте это скажем, поможет? позиционное лечение. Это может помочь при неосложненном храпе, когда нет апноэ сна. Вот, да, можно использовать ортопедическую подушку, можно использовать клиновидную подушку, которая подставляется, подкладывается под матрас, увеличивает изголовье. Вот так прям поднимается изголовье, да? Где-то на 10-15% это можно, но только опять только при неосложненном Спать на боку, храпе. говорят. Ну вот заведи привычку. Есть же у беременных подушки такие, которые Да, они там есть как-то специально интеллигентно укладывают позиционеры. между. Да, есть специально Лежи на боку и не храпи, казалось бы. Да, но опять же, а если у нас, допустим, бывает такое, что и на апноэ сна может быть и на боку, то есть и на правом, и на левом боку, и на животе, и на спине, то есть все это прибор показывает. Читал я, что всякие аномалии, чисто вот индивидуальные особенности, там строение гортани, какие-то там, не знаю, большие миндалины, Да. воспаленные, или там что, перегородка искривленная носа, что все это тоже влияет. Исправьте перегородку, и будет вам счастье, правда, нет? Только ли в перегородке дело, когда мы говорим о храпе и об остановке дыхания? Если мы говорим о затрудненном дыхании, то да, это как раз-таки исправление искривления Искривленные перегородки, исправление, да. Затем это удаление аденоидов и гипотрофированных небных миндалин, да, потому что это частая причина у детей апноэ сна, да, вызывает. То есть удалил миндалин, все, и ребенок развивается и растет, соответственно, да. А до этого у него была гипоксия, а до этого он отстал в развитии, Да. у него был долгий инурез, там, это целый букет проблем. Тоже да, букет, есть это у можно деток, отдельно которые говорить. храпят из-за аденоидов, например, Вот. из миндалин. Еще часто бывает длинный язычок и низкое мягкое небо. Вот тогда тоже помогает операция. Это просто анатомическая особенность? Да, анатомическая особенность. Это использует лазерную увулопластику. Но опять же, 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Как Что говорится. может быть не так с этой пластикой? Ну, потому что, сами Не всем понимаете, подходит? не всем подходит, но это же оперативное вмешательство. Да. Вот. И потом, опять же, послеоперационное осложнение возможно. Это и отек, и воспаление, это некроз, и потом надо приспосабливаться. Там особенности есть определенные. Не твердой пищи есть нельзя после операции. То есть должна быть мягкое, протертое такое питание. Ну, где-то реабилитация достигает до 6 месяцев после операции. Себе. Ладно, убедили. Похудеть, говорят. Раз в статистике у нас вошли в статистику Да. наши мужчины, старше 30 лет, полные мужчины, с ожирением, казалось бы, похудей. Нет? Похудей. Но может? я сказала о том, что не вырабатывается самототропный гормон. Соответственно, им похудеть очень сложно. А вот чтобы похудеть, им помогает как раз-таки СИПАП-терапия. Сейчас мы к ней перейдем. Так, последний совет. Скажите, работает, нет, увлажнять воздух в спальне? Рекомендуют увлажнитель поставить, Да, это какое-то масло эвкалипта, там, не знаю, арома лампу накапать, и будет хорошо. И носовые ходы откроются, не будет отека. Это поможет это от храпа? можно, да, это можно использовать. Опять же, если это не осложненный храп, если нет никаких аллергий, то это можно использовать. Вот. Ну, не единственный способ, да? Нет, Все-таки конечно. мы сегодня говорим о медицине доказательной, о проверенных способах рабочих. О золотом стандарте. Вот эта лечения. самая система, про которую вы говорите, СИПАП, мы оговорились уже успели, это тот самый золотой стандарт? Да, да. Что это такое? Рассказываем. Многие наверняка слышали про этот самый СИПАП. Как это работает? Давайте мы посмотрим ролик и тоже так же будем комментировать, ладно? Вот смотрим. Товарищ лег спать. Положительное давление и не дает спадаться верхним дыхательным путям. Соответственно, человек дышит в течение ночи свободно, воздух проходит, никаких симптомов нету. С утра утренней головной боли нету, давление нормальное, сердце бьется в норме, мочеиспускание ночное не беспокоит, нет рефлюкса. Органы ткани насыщены, самое главное, это мозг насыщенный кислородом, нету никакой дневной сонливости, то есть при регулярном использовании данного вида лечения, соответственно, большинство симптомов уходит на нет. Правильно я понимаю, воздух немножко нагнетается, да, что ли, как аппарат аппарат представляет собой компрессор, который поглощает извне кислород, очищает его, фильтрует, увлажняет, согревает, и через вот эту трубку и маску подается в верхние дыхательные пути. Но можно сказать, что это похожее, да, но это не искусственная вентиляция. Все-таки не well. Да. А вот мы увидели под носом масочку человека, а там рядом какая-то стоит
штука объемная, да, которая всем этим занимается. Это вот как раз-таки здесь вот этот аппарат Рядом с кроватью он Рядом стоит. с кроватью, да, Как это выглядит? Это что, какая-то тумбочка? Вот какого это размера, чтобы Да, это понимать? небольшое. Это раньше он выглядел как огромный был пылесос во времена его изобретения. Изобрел, кстати, аппарат Джон Салливан в 1981 году. Это австралийский врач. Вот. То сначала они выглядели как пылесосы огромные такие, а теперь это вообще очень где-то грамм 200-300 она весит и занимает очень мало места. То есть если ты едешь в гости, в отпуск, например, ты Пожалуйста. едешь в командировку на неделю, вот это с собой можно взять легко. Конечно, у меня некоторые пациенты покупают аж по 2 аппарата. Зачем один два? стационарный, а один для того портативный, для того, чтобы ездить в отпуск или в гости. Ух ты. Я предлагаю подвести итоги голосования. Мы традиционно до начала эфира запускаем в нашей группе ВКонтакте, группа так и называется «Татарстан-24», мы запускаем опрос, задаем какой-нибудь интересный вопрос нашим телезрителям. В этот раз мы вас, уважаемые телезрители, подписчики, спрашивали: а вот вы что делаете, когда ваши близкие храпят? Смотрите, каждый 10-й сказал: ухожу спать в другую комнату от храпуна. Абсолютное большинство, почти 63% ответили: толкаю храпящего в бок. И 27% говорят: ничего не делаю, просто жду, похрапит и перестанет. Смотрите, толкаю в бок. Ну вот Да. раз распространенная практика, значит, помогает. Но это же невозможно толкать всю ночь в бок, правильно? Вы сами понимаете. Значит, мы оба не Человек, выспимся. конечно, сам человек будет тоже потом с утра с сонливостью, с агрессивным, раздражительным. Если постоянно кто-то храпит рядом, даже некомфортно. Как же ему этому второй половинке или половине идти работать потом? Как врача, невролога, сомнолога спрошу. Вам наверняка все 3 ответа не нравятся, да ведь? По большому счету, они же все 3 неправильные. Они все 3 А как неправильно. правильно нужно действовать в этой ситуации? В этой ситуации. Во-первых, какой врач лечит? Куда идти, что делать? Ну, Алгоритм расскажите нам. Синдром обструктивного апноэ сна и вообще храп он лечит, это врач, сомнолог лечит, да. То есть человек записывается на прием, мы обсуждаем все его анамнез жизни, его жалобы, как это произошло, почему начал храпеть. Проводим диагностику при необходимости, да, соответственно, и смотря что там покажет нам аппарат, соответствующее лечение подбираем. Возможно, подключаем других специалистов, это лор-врача обязательно, дальше, если необходима операция. Да, мы сегодня говорили уже про искривленную перегородку, и про особенности анатомические, про то, что операция подходит, но не всем. Возможно, стоматолог, если это не маленькая челюсть, которая посажена назад, то есть можно и стоматолога подключить к работе, чтобы нам индивидуальную капу смастерил. Капу прям под слепок, да, конкретному человеку? Да, он будет выдвигать нижнюю челюсть вперед, и, соответственно, вот этот передний задний размер глотки не будет нормальным. Сегодня, вот на ваш взгляд, ну вот сколько процентов населения понимает, осознает, что это проблема медицинская, а не чисто, я не знаю, бытовая какая-то, что вообще с этим нужно идти к врачу? Как часто приходит? И на какой стадии обычно приходят? Вот когда уже намучились, когда уже прединсультное, прединфарктное состояние, потому что говорили мы сегодня, что это первые претенденты, люди с апноэ, первые в очереди за инфарктом, инсультом, вообще с сердечно-сосудистыми какими-то катастрофами. Ну, тут все зависит от человека, от его грамотности, медицинской грамотности, да, то есть как он относится к себе. Человек может и болеть пневмонией и не прийти, правильно, если кашлять с температурой, да, к врачу. И в основном приходят супружеские пары, когда приводит жена мужа и говорит: вот он храпит, я больше так не могу, сделайте что-нибудь, потому что мне омерзительно уже спать с ним, допустим, да, в одной кровати. Либо приходит сам один мужчина, вот молодых лет, 30, 40, 50 лет, и говорит: да, вот меня жена толкает, мне это тоже надоело, я хочу поменять свой образ жизни, я не хочу храпеть, помогите мне, пожалуйста. Ну, или, допустим, у меня был пациент, который пришел и сказал: вы знаете, доктор, я засыпаю за рулем, каждый светофор я сплю, мне сигналит, я так не могу, я чуть не врезался там в дерево или в столб. И его начинаем разбираться. Ну, соответственно, конечно, это запной сна причиной является. Вот это, конечно, страшная история, и очень здорово, что у людей хватает серьезности отнестись к этой проблеме вот так вот, как вы говорите, как с этим пациентом произошло. Пожелаем нашим телезрителям с этой проблемой не сталкиваться, а если они столкнулись, серьезно к ней отнестись, взять своих мужей за руку, а кому-то, возможно, и жен, потому что у нас 40% все-таки женщин тоже, да, по статистике страдает, 57% мужчин, 40% женщин. Взять своего партнера за руку и привести его к врачу грамотному. Спасибо большое, что вы сегодня к нам пришли. Спасибо за интересный рассказ, за полезные советы. Приходите еще. Спасибо. Это была программа «Актуальный разговор». Мы сегодня выясняли, чем рискуют храпуны, если ничего не будут делать.